неволе. Дорогой за тебя дам откуп. Откуплюсь, чем только пожелаешь. Удивился старик, испугался. Он рыбачил 30 лет и 3 года. И не слышал, чтобы рыба говорила. Отпустил он рыбку золотую и сказал ей ласковое слово. Бог с тобой, золотая рыбка. Твоему мне откупа не надо. Ступай себе в синее море. Гуляй по себе на просторе. Воротился старик и старухи. Рассказал ей великое чудо. Я сегодня поймал была рыбку, золотую рыбку, непростую. По-нашему говорила рыбка, там и в море синее просилась. Дорогой ценой откупалась. Откупалась, чем только пожелаю. И не посмел ее взять себе рыбку. Так пустился и синее море. Старика старуха забронила. Дурачина ты, простофиля! Не умел ты взять рыбку по свинке! Хоть бы взял ты с него корыто, наше-то совсем раскололось. Вот пошел к синему морю. Видит море, что река разыгралась. Стал он крикать золотую рыбку. Золотая рыбка, золотая рыбка! Прикла к нему рыбка, спросила. Чего тебе надо, старче? Ей с поклоном старик отвечает. Смилуйся, государыня рыбка, заскорбила меня моя старуха, не дает старику мне покоя. Надо бы на и новое корыто, наше-то совсем раскололось. Отвечает золотая рыбка. Не печалься, ступай себе с Богом, будет вам новое корыто. Родился старик у старухи, у старухи новое корыто, еще пуще старуха бронится. Дурачина ты, простофиля! Выпросил дурачина корыто! В корыто много ли корысти? Воротись, дурачина, ты к рыбке! Поклонись ей! Выпросил уж избу! Вот пошел он к синему морю, помутило синее море! Стал он кликать золотую рыбку! Золотая рыбка! Прибыла к нему рыбка, спросила. Чего тебе надо было? Старче. Ей с поклоном старик отвечает. Слилась, государня рыбка. Еще пуще старуха вдонится, не дает старику ни покою. Избу носит сварливая баба. Отвечает золотая рыбка. Не печалься, ступай тебе с Богом. Так и быть, изба вам уж будет. Пошел он ко своей землянке, а землянки нет уже след. Пред ним изба со светелкой, с кирпичной беленой трубой, с дубовыми тесовыми воротами. Старуха сидит под окошком, над чем свет стоит, мужа ругает. Дурачина ты, прямой простофиля! Выпросил простофиля избы! Уродись, поклонись рыбке! Не хочу быть черной крестьянкой.
тебе надо, старич? Ей с поклоном старик отвечали. Смилуйся, государыня рыбка. Да еще пусть старуха бунтует, не дает старику ни покою. Он не хочет быть на дворянкой, хочет быть вон и царицей. Отвечает молодая рыбка. Не печалься, ступай себе с Богом. Добро будет старуха царицей. Старичок старухе воротился. Что же, пред ним царские палаты. В палатах видит свою старуху. За столом сидит она царицей. Служат и бояре, и дворяне. Наливают ей заморские вина. Заедает она пряником печатным. Вокруг нее стоит грозная стража. На плечах топорики держат. Так увидел старик, испугался, ноги старухе поклонился ногу. Здравствуй, грозная царица, чем и теперь твоя душенька довольна? На него старуха не взглянула, лишь на чей прогнать его велела. Прибежали бояре и дворяне, стариков за шеи затолкали. А в дверях со стражи побежала, топорами чуть не изрубила. А народ-то над ним насмеялся. По делам тебе, старый невежа, ведь тебе невежа наука, не садись они в свои сани. Вот неделя другая проходит, еще пуще старуха вздурилась, царей бойцов за мужем посылает. Отыскали старика, привели к ней, говорит старику старуха. Воротись, поклонись рыбке. Не хочу быть вольную царицей, а хочу быть владычицей морской, чтобы жили в океане море, чтоб служила мне рыбка золотая и была у меня на посылка. Старик не осмелился перечить, не дождал поперед слова море. Вот идет он к синему морю, видит на море черная буря, так и вздурище битые волны, так и ходит, как гормы воют. Стал он кликать золотую рыбку. Золотая рыбка, золотая рыбка! Прибыла к нему рыбка, спросила. Ну чего тебе надобно, старче? Ей с поклоном старик отвечает. Смилуйся, государыня рыбка, что мне делать, проклятую бабу? Уж не хочет быть она царицей, хочет быть владычицей.